Помните в известном мультфильме, чтобы что-то ненужное продать, нужно что-то ненужное иметь. Только есть маленькая деталь в этой истории. Если в мультике, чтобы продать что-то ненужное, нужно иметь что-то ненужное, то в нашем случае, чтобы планировать расходы и откладывать и инвестировать, нужно иметь, что расходовать, что откладывать и что инвестировать. То есть зарабатывать для этого нужно. А если заработки низкие? А если очень низкие? Тогда что-то можно откладывать и инвестировать. Но надо найти этому причину, найти и устранить, потому что вообще-то деньги есть в природе. А почему у тебя нет? Почему кто-то зарабатывает мало? Низким доходом может быть несколько причин. И лень не первая или не самая вероятная причина низких доходов. Ведь некоторые, не особо утруждаясь, работая, говоря простым языком, на расслабоне, и то прилично зарабатывают. Другие же, ничуть не ленясь, а работая добросовестно и напряженно, да еще и с хорошим образованием, да и будучи умными людьми, не зарабатывают. Почему так? Низкооплачиваемая работа может быть связана, как вариант, с отсутствием образования или недостатком профессиональных навыков. Кто-то в юности не получил образование, не получил профессию по каким-то причинам, а кто-то получил образование, и даже хорошее образование, которое теперь оказалось невостребованным. Рынок поменялся, и эта профессия, или специальность стала невостребованной. А кто-то получил хорошее образование, но в силу каких-то причин, например, если это дама, она могла быть декретом или еще по каким-то причинам, человек утратил теперь свою профессию, свои навыки и не может использовать это образование для хороших заработков. Но какое имеет значение сейчас его профессия, если у человека не было или не была, или утрачена, или утратила актуальность для рынка его профессия? Разве это сейчас важно? Разве это сейчас имеет значение? В любом случае, если эта профессия не дает достаточно зарабатывать, надо менять профессию. Это же очевидно. Напиши в комментариях свою причину низких доходов. На моем YouTube-канале есть и регулярно добавляются короткие, длинные, мои полезные видео на актуальные темы. Подпишись на мой YouTube-канал, поставь лайк под видео и в комментариях мне напиши хотя бы привет, и увидишь для себя пользу от этого. И вернемся к нашему разговору. Если ты не зарабатываешь достаточно и не торопишься исправить эту ситуацию, это может привести к тому, что проблемы будут только нарастать. Если низкие заработки связаны с тем, что у тебя нет нужного образования, или образование есть, но низкая квалификация, тогда или получи другую профессию, или повысь квалификацию в этой же профессии. А может быть, ты работаешь там, где мало платят, тогда поищи другое место, где за твою работу больше платят. Но ты же понимаешь, что если работать по любой профессии в системе культуры или образования, это одни заработки. А если по этой же профессии работать в нефтегазовой отрасли, то очень даже другие заработки. Другой вопрос, что с низкой квалификацией не возьмут в серьезную организацию. Значит, повышай квалификацию. Ведь есть такая истина. Низкие заработки – это не ты мало получаешь, а это рынок тебе мало платит. А еще точнее, рынок тебе не мало платит, а столько, сколько ты стоишь на рынке. Да. Повышая профессиональный уровень, свои навыки, ты повысишь свою ценность для рынка, станешь дороже для рынка, и тогда продавай себя дороже, и рынок начнет тебе платить больше. А еще точнее, рынок начнет покупать твой труд, твою квалификацию по более высоким расценкам, то есть в итоге за большие деньги. Напиши в комментариях, какой видишь для себя путь увеличения доходов, поставь лайк под этим видео, а написать мне можешь в Telegram, ссылка в моем профиле на YouTube, и увидишь для себя пользу. Еще про заработки. Возможно, ты ленишься. Это тоже может быть причиной низких заработков. Но это неоднозначное умозаключение. Нужно для себя честно понять. Ты только на этой конкретной работе ленишься. Тогда это нормально. Тогда просто смени эту неинтересную работу на интересную, которую будешь делать с удовольствием. И тогда точно не будешь лениться и сможешь зарабатывать. И мы об этом дальше еще будем говорить подробнее. Но если человек, как говорят, по жизни ленивый, к любой работе просто ничего не привык делать и не будет себя менять, тогда просто всегда, вероятнее всего, будет плохо жить. Если не сможет преодолеть, конечно, свою ленность и начать быть более активным и начать больше зарабатывать. Напиши мне в комментах, ты только неинтересную работу ленишься делать или это вообще не про тебя? И еще порекомендую тебе следующее. Сядь в одиночку, но еще лучше с близким человеком, с женой, с мужем или родственником, или другом. То есть с кем-то, кому доверяешь и кто разбирается, может быть, лучше, чем ты в этой теме, о которой мы сейчас говорим. И сделайте анализ. В чем причина твоих низких заработков и как зарабатывать больше. И если ты нерационально тратишь еще и деньги, заодно еще спланируйте, как тратить меньше, как начать откладывать и как распределять деньги. Любыми деньгами, независимо от количества, надо управлять. Поэтому все это продумайте и напишите на лист бумаги и повесь себе на стенку как руководство к действию. И таким образом ты избавишься от необязательных расходов и постепенно увеличишь доходы. И начнешь жить лучше, чего я тебе и всем здесь желаю. Поставь лайк, напиши мне как минимум привет и будем на связи. Здоровья, добра и мира.